Всем привет. Суть такая, что появился какой-то странный стук. Кто может знает, подскажите. Ну, сейчас, не знаю, будет его слышно, не будет. Когда идет звук. Температура стала почему-то чуть-чуть подниматься. Не знаю, может это сейчас она так сейчас нагрета или что, не знаю, что это такое. Ой, может кто сталкивался, подскажите, потому что у меня уже голова болит от этого всего.